руководством Департамента внутренней безопасности было оказано огромное доверие Роману Андреевичу Рубицкому, новому начальнику управления внутренней безопасности. Знаем его как профессионала, знаем его давно по оперативной работе, раскрывались ему заказные убийства и другие преступления, связанные в том числе с хищением оружия из Белского университета. Опыт огромный у Романа Андреевича оперативной работы, а самое главное у него Высокие личностные качества, морально-этический уровень. И это человек, который будет способен, иметь такие полномочия и такие функции специфические, правильными распоряжаться. Назначаем его не для того, чтобы он вас контролировал и документировал на преступлениях. Назначили его для того, чтобы он смог вам в первую очередь помогать в случае тяжелых ситуаций. Ведь функция внутренней безопасности это не только документирование преступных действий работников полиции это в первую очередь защита Поэтому Роман Андреевич будет всегда открыт для ваших подчиненных, для вас. В случае какой-то проблемы, угрозы жизни, здоровью, членам семьи сотрудников полиции.